Божие. 기도하시겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Прибудь на этом месте только силой Святого Духа. 예수 그리스도의 언약을 붙잡는 귀한 시간 되게 역사하여 주옵소서. Действуй, чтобы это было время, когда мы будем держаться завета того, что Иисус есть Христос. 또한 복음을 전하는 전도자 인생 되도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы стали благовестниками, которые будут передавать благую весть. 귀한 예물 기뻐 받아 주옵소서. Прими с радостью наши приношения. 하늘에 넘치는 복으로 우리 귀한 성도님들의 인생을 채워 주옵소서. Благослови всех наших верующих всяким небесным благословением. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Имя Иисуса Христа молюсь. 아멘. 로마서 8장 1절에서 3절 보시겠습니다. Мы рассмотрим Римлянам 8 глава с 1 по 3 стихи. 로마서 8장 1절에서 3절 함께 보겠습니다. Страница 194. Это Новый Завет. 예, 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Все вместе прочитаем. 그러므로 이제 그리스도 예수 안에 있는 자에게는 결코 정죄함이 없나니 이는 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였음이라. 율법이 육신으로 말미암아 연약하여 할 수 없는 그것을 하나님은 하시나니 곧 죄로 말미암아 자기 아들을 죄 있는 육신의 모양으로 보내어 육신의 죄를 정하사. 아멘. 지난주부터 우리는 예수 안에 있는 생명에 대한 말씀을 나누고 있죠. Мы уже на протяжении 2 недель говорим о жизни, которая есть во Иисусе Христе. 성경은 유일하게 영원한 생명이라는 부분을 다루는 책입니다. Библия – это та единственная книга, где говорится о вечной жизни. 우리가 생명이 귀한 줄 알려면 생명에 반대되는 개념도 이해할 수 있어야 돼요. Для того, чтобы нам знать, что есть жизнь, мы должны знать и антоним, что есть смерть. 생명의 반대는 사망이죠. Потому что противоположность жизни – это смерть. 사람들은 죽음을 두려워합니다. Люди боятся смерти. 생명이 귀한 줄 알기 때문에 사망을 무서워하는 거거든요. Почему? Потому что знают драгоценность жизни и поэтому боятся смерти. 자, 여러분들이 100억이 있다고 합시다. 돈이. Предположим, что у вас есть 5 миллиардов. 강도를 만났어요. Ну и вы встретили на пути разбойника. 100억을 주면 살려주고 안 주면 내가 너 죽일 거야. 여러분 어떻게 하시겠습니까? Если, например, приставит вам нож к горлу и скажет: дашь мне 5 миллиардов, будешь жить, не дашь, я тебя убью. Что вы будете делать? 죽여! 할 사람 아무도 없어요. Наверное, нету ни одного человека, который бы кричал: убей меня! 100억 가져가세요 하고 100억을 주지. Наверное, бы с радостью отдали вот эти деньги и сказали: да забери деньги, оставь меня в живых. 생명이 귀한 줄 아니까. Почему? Потому что наша жизнь – это драгоценно. 또 죽음이 두려우니까. И люди боятся смерти. 그런데 하나님은요, 우리에게 영원한 생명을 말씀하신단 말입니다. Но Бог говорит не о простой жизни, Он говорит о жизни вечной. 근데 이 생명은 육신적인 생명이 아닙니다. Эта жизнь не плотская. 우리의 영혼이 영원히 살아가는 영적 생명입니다. Это есть жизнь духовная, то есть жизнь вечная. 그러니까 사람은 영혼을 가진 영적 존재거든요. Человек есть духовное творение. 우리의 육신도 지금 살아 있지만 우리의 영혼도 살아 있습니다. Подобно тому, как жива наша плоть, так же и жив наш дух. 근데 성경에 보니까 이 영적 생명이 있듯이 영적 사망이 있다라고도 말씀하십니다. Но Библия говорит, что подобно тому, как есть жизнь вечная, так же есть и смерть вечная. 이 영적 사망에 대해서 세 가지를 말씀하세요. И вот о смерти вечной есть 3 момента. 첫 번째는 원죄로 말미암아 우리가 사망에 이르게 되었다라고 설명하십니다. Библия говорит о том, что мы стали смертными из-за первородного греха. 그래서 로마서 6장 23절 죄의 싹은 사망이다 이렇게 말씀하세요. Римлянам 6:23 там говорится, что грех ведет за собой смерть. 에베소서 2장 1절 죄와 허물로 죽었다 이렇게 말씀하세요. Ефесянам 2:1 говорится, что мы мертвы по преступлениям и грехам нашим.
로마서 3장 23절 죄로 말미암아 모든 사람이 하나님의 영광으로부터 멀어졌다 이렇게 И 설명하십니다. Римлянам 3:23 говорится, что все согрешили и лишены славы Божией. 그러니까 모든 사람이 죄 때문에 영적 사망에 이르게 되었다라고 말씀하십니다. И Библия говорит, что из-за греха человек стал смертным, духовно смертным. 또한 두 번째로는 바로 사단입니다. И вторая – это сатана. 죄 때문에 우리 모두가 사단에게 사로잡힌 존재가 되었다고 성경 말씀하세요. Библия говорит, что за грехопадение человек стал находиться в плену сатаны. 요한일서 3장 8절에 보니까 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속하였다 1 말씀하십니다. Иоанна 3:8 говорится, что сначала дьявол согрешил. 그래서 요한복음 8장 44절은 우리가 마귀의 자녀가 되었다 이렇게 설명하세요. Иоанна 8:44 говорится, что человек, ваш отец дьявол. 그런데 요한복음 10장 10절은 이 마귀에 대해서 뭐라고 설명하시냐? 도적이라고 표현해 놓으셨어요. Но Иоанна 10:10 что говорится, что сатана есть вор. 그러니까 한마디로 말해서 여러분들 인생을 도적질하는 영적 존재가 있다는 겁니다. Другими словами, есть духовное существо, которое ворует вашу жизнь. 눈에 보이지 않기 때문에 우리는 지금까지 이 존재가 있는지 모르고 살아온 거예요. Так как сатана есть дух и не видим плотским взглядом, мы даже и в помине не знали, что он есть на этом свете. 근데 여러분들의 인생을 무너뜨리고 행복을 빼앗아가고 축복을 앗아가는 영적 존재가 있었다는 거죠. Но есть духовное существо, которое забирает вашу жизнь, ваше благословение. 그런 영적 존재에게 지금 우리가 사로잡혀 있다는 겁니다. И поэтому люди сегодня находятся в плену сатаны. 그것을 영적 사망이라고 하는 겁니다. Это и называется духовная смерть. 또한 세 번째는 하나님을 잃어버린 것입니다. И третье последствие греха – это то, что человек потерял связь с Богом. 원래 인간은요, 하나님의 형상대로 창조가 되었어요. Вообще, изначально человек сотворен по образу и подобию Божьему. 그래서 우리는 하나님을 볼 수 없지만 하나님을 알 수 있는 존재입니다. Поэтому мы не можем увидеть Бога плотским взглядом, но мы можем знать о Боге. 저는 여러분들의 마음을 알 수 없어요. Подобно тому, как я не знаю ваши мысли и сердце. 근데 여러분들이 마음을 갖고 있는 걸 알아요. Но я знаю о том, что у вас есть душа. 그리고 표정을 보면 여러분들 생각을 알 수 있어요. И если посмотреть на выражение ваших лиц, я могу понять, о чем вы думаете. 아, 저분은 지금 기쁜 일이 있구나. Например, этот человек радуется. 아, 저분은 지금 은혜 받고 있구나. Этот человек получает благодать. 아, 저분은 지금 졸립구나. Кто-то засыпает. 그리고 막 길 가다가 사람 얼굴 보면 여러분들 그 마음이 좀 알아지잖아요. Ну и подобно этому, когда вы идете по улице, встречаете людей, видите выражение их лиц и можете понять их состояние, как-то отчасти. 이러고 가는 사람 보면 무슨 생각 듭니까? Но кто, например, вот так идет по улице надутый, 어디 가서 대판 싸우고 왔구나. то есть и вы понимаете, да, он, наверное, где-то с кем-то пошел и подрался. 근데 막 웃고 가, 아, 너무 좋아. 이러면. Но кто-то идет по улице, такой довольный и счастливый. 아, 좋은 일이 있구나. И вы понимаете, что в его жизни произошло какое-то радостное событие. 제가 마음을 가졌기 때문에 여러분들의 마음을 이해합니다. То есть, так как я имею душу, я могу и вашу душу тоже понять, то есть ваши эмоции. 우리를 하나님을 닮은 영적 존재로 지으신 이유가 뭐냐? 눈으로 볼 수 없는 하나님을 알게 하시기 위함인 거예요. Мы есть духовное творение, и в чем причина такого сотворения? Да в том, чтобы мы знали Бога, который не видим плотским взглядом. 예전에 현장에서 전도하는데 어떤 분이 저한테 이런 질문을 하시더라고요. Я проповедовал на улице, и человек мне спросил, 하나님 본 적 있어요? 나한테 그러는 он 거예요. мне спрашивает, а ты видел Бога? 본 적 없는데요? 이렇게 И 말했어요. я сказал, нет, не видел. 그 보이지도 않는 하나님을 왜 믿니? 나보고. И потом говорит, а зачем ты тогда вообще веришь в Бога, которого ты и не видишь? 하나님은 영이시기 때문에 볼 수 없습니다. Но я сказал, Бог есть дух и не видим плотским взглядом. 다만 내가 영적 존재이기 때문에 하나님이 계심은 압니다. 이렇게 Но я есть 말했어요. духовное творение, и я знаю о том, что существует Господь. 그러니까 우리는 하나님이 계심을 당연히 아는 존재라는 거예요. Другими словами, все понимают о том, что Бог есть, потому что мы есть духовное творение. 그런데 그 하나님을 모르는 존재가 된 겁니다. Но, извините, но на самом деле из-за грехопадения мы потеряли связь с Богом и вообще не знаем, кто Он есть.
성경은 하나님의 영광으로부터 멀어진 존재가 되었다라고 말씀하세요. Библия говорит, что человек лишился славы Божией. 이 세 가지가 사실은 우리에게 와 있는 영적 사망의 문제입니다. Вот эти проблемы на самом деле и есть духовная смерть, в которой сегодня пребывают люди. 그럼 하나님을 잃어버린 채 사단에게 사로잡히고 죄악 가운데 빠진 이런 인생의 결과는 무엇인지 아십니까? Тогда вы знаете, какой результат того, что человек грехопал, попал в плен сатаны и потерял связь с Богом. 히브리서 9장 27절 이렇게 말씀하세요. Евреям 9:27 говорится, 사람이 한 번 죽는 것은 정해져 있고 그 이후에는 심판이 있다 말씀하십니다. потому что человеку однажды положено умереть, а потом будет суд. 그리고 마태복음 25장 41절 이렇게 말씀하세요. Евангелие от Матфея 25:41 говорится, 마귀와 그의 사자들을 위해서 예비된 지옥으로 들어가게 될 것이다 말씀하십니다. здесь говорится о том, что 25:41. 그러니까 하나님을 잃어버린 이 사망의 결과는 하나님 아버지 앞에 심판받고 지옥 불구덩이 속으로 들어가는 거라는 겁니다. Евангелие от Матфея 25:41 говорится, что тогда и скажет и тем, которые по левую сторону, идите от меня, проклятые, в огонь вечный. И есть еще такое, что человек есть духовное творение, и когда из-за грехопадения он умрет и придет на суд Божий. 우리가 육신이 죽는 것도 참 두려운 일이잖아요. На самом деле нам и так страшно смерть плотская. 근데 이 영적인 사망은 여러분들에게 영원한 불지옥 형벌로 이어진다는 겁니다. Но знаете, страшнее вот эта смерть духовная, когда человек без веры попадет в вечный ад на вечные муки. 그런데 너무나 감사하게도 성경은 예수 그리스도 안에 영적인 생명이 있다라고 말씀하십니다. Но какая благодарность Богу за то, что во Иисусе Христе есть жизнь вечная, о которой говорит Библия. 즉 우리를 이 영적인 사망의 문제로부터 심판과 형벌로부터 우리를 구원해 주실 수 있다는 겁니다. Иисус – это есть Спаситель, который спасет нас от смерти духовной, от суда и от вечного ада. 누가요? Кто? 예수 그리스도. Иисус, который есть Христос. 그래서 우리가 예수 그리스도 안에는 영원한 참 생명이 있다라고 믿는 것입니다. Поэтому мы верим, что во Иисусе Христе есть жизнь вечная. 그럼 왜 예수 안에는 생명이 있다라고 말합니까? Но тогда почему говорится о том, что именно во Иисусе есть жизнь вечная? 죄로 말미암아 우리가 사망에 이르렀다라고 말씀드렸잖아요. Потому что я сказала о том, что и Библия говорит, что за грех есть смерть. 그런데 오늘 읽은 로마서 8장 1절에서 2절에 이렇게 말씀하세요. Но сегодня Римлянам 8:1-2 говорится, 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없다. что тот, кто во Иисусе Христе, не имеет осуждения. 이는 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너희를 해방하였기 때문이다. 말씀하십니다. Почему? Да потому что закон Духа жизни во Иисусе Христе освободил меня от закона греха и смерти. 예수님은 이 땅에 사람의 몸을 입고 오셔서 십자가에서 죽으셨습니다. Иисус пришел на эту землю во плоти и умер на кресте. 저와 여러분들을 위해서 피 흘려 주셨습니다. Он пролил свою кровь за нас. 그 결과로 우리에게 와 있었던 모든 죄악의 문제가 끝나버린 겁니다. И результатом смерти Иисуса стало спасение от всех наших грехов. 그래서 우리의 죄악의 문제를 끝내신 이 예수를 우리는 참 제사장이라고 부르는 겁니다. Поэтому мы говорим, что Иисус есть истинный первосвященник, который дал нам свободу от всех грехов. 또한 두 번째로 이 사단에게 사로잡힌 영적 사망의 문제를 예수님이 И 끝내셨습니다. также Иисус освободил нас от смерти вечной. 골로새서 1장 13절에 이렇게 말씀하세요. Колоссянам 1:13 говорится, 흑암의 권세에서 우리를 건져내셨다. что Он спас нас от сил тьмы. 창세기 3장 15절에 이렇게 말씀하세요. Бытие 3:15 говорится, 뱀의 머리를 깨뜨려 버리셨다. что сатана разрушил голову сатаны, то есть ужалил его в пету. 요한일서 3장 8절에 이렇게 말씀하세요. Иоанна 3:8 говорится, 아들이 나타나신 것은 마귀가 하는 모든 일 멸하기 위함이다. для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 예수님은 사단의 권세를 꺾으신 참 왕이신 것입니다. Иисус есть истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 또한 하나님을 잃어버린 우리에게
예수님이 길이 되어 주십니다. И также Иисус стал нам путем ко встрече с Богом. Мы, которые потеряли эту связь. 디모데전서 2장 5절에 보니까 하나님과 사람 사이 유일한 중보자시다 이렇게 돼 있습니다. 1 Тимофея 2:5 говорится, что между Богом и человеком посредник один. 요한복음 14장 6절에 보니까 길이요 진리요 생명이다 말씀하십니다. Иоанна 14:6 говорится, что Иисус есть путь, истина и жизнь. 무슨 길이겠습니까? Какой же это путь? 성공으로 가는 길도 아니고 Это не путь к успеху, 공부 잘하는 길도 아니고 это не путь к образованию, 건강하게 오래 사는 길도 아니에요. это и не путь к тому, чтобы человек жил долго в здоровом теле. 하나님께로 가는 길. Это единственный путь ко встрече с Богом. 천국으로 가는 길. Это путь, который ведет нас в Царство Небесное. 영원한 생명으로 가는 길. Это тот путь, который ведет нас к вечной жизни. 그게 바로 예수 그리스도라는 겁니다. И это есть Иисус Христос. 그래서 예수님을 우리는 참 선지자라고 부릅니다. Поэтому мы говорим, что Иисус есть истинный пророк. 주님이 이렇게 말씀하세요. Бог говорит, 나 보내신 이를 믿는 자. тот, кто верит в пославшего меня. 예수를 보내신 이가 누구십니까? Кто же послал Иисуса на эту землю? 하나님이시죠. Господь Бог. 또한 내 말을 믿는 자. И тот, кто верит в слова мои. 뭐라고 하시냐? 심판에 이르지 않고. Дальше говорится, не приходит на суд. 그게 요한복음 5장 24절에 나오거든요. Это Иоанна 5:24. 나 보내신 이를 믿는 자, 내 말을 믿는 자들은 심판에 이르지 않고. Тот, кто верит в меня, в пославшего меня, верит в слова мои, не приходит на суд, 영생을 얻었나니. но обрел жизнь вечную. 지옥 형벌이 아니라 저 천국에서 영원히 하나님과 살아가는 영원한 생명을 얻었다는 겁니다. Это говорится, что вера в Иисуса Христа дает нам право жить в Царстве Небесном вечной жизни, а не идти в вечный ад, придя на суд Божий. 사망에서 생명으로 옮겼느니라 이렇게 돼 있습니다. И также Иоанна 5:24 говорится, но перешел от смерти в жизнь вечную. 예수 그리스도를 믿고 영접하여 하나님의 자녀가 되는 모든 이들을 하나님은 사망에서 생명으로 옮기신다는 겁니다. Каждый человек, который уверует в Иисуса Христа, обретет вечную жизнь, и Бог говорит, что человек от смерти переходит в жизнь. 많은 사람들은 이렇게 생각하잖아요. Сегодня многие люди думают, 우리가 죽고 나면 그 다음에 하나님 앞에 심판받는다 이렇게 생각합니다. а многие люди думают, вот я умру, потом предстану на суд Божий. 이 히브리서 9장 27절에 그렇게 말씀하셨어요, 분명히. Почему? Потому что Евреям 9:27 так и сказано. 근데 또 다른 성경에서는요, 이렇게 말씀하십니다. Но в другой Библии говорится, 예수를 믿지 않는 것으로 인하여 너희는 이미 심판받은 것이다. 이렇게 돼 있어요. но в другой Библии говорится, что из-за того, что вы не верите в Иисуса, вы уже пришли на суд, находитесь на этом суду. 그러니까 내가 열심히 인생을 살아간 다음에 이 땅 떠나갈 때 하나님이 나를 심판하시고 잘 살았다 못 살았다 이걸 보시고 천국이나 지옥으로 넣으시는 게 아니라는 거예요. Другими словами, это не значит о том, что мы, живя на этой земле, будем жить доброй, порядочной, успешной жизнью. После этого, живя такой жизнью, умрем, придем на суд Божий. 하나님의 기준은 오직 한 가지입니다. Но у Бога совсем другой критерий. 하나님을 잃어버린 채 사단에게 속한 자인가? То есть, человек потерял связь с Богом и находится в плену сатаны. 혹은 그리스도 예수를 통하여 하나님을 만난 자인가? Или, может быть, человек через веру в Иисуса Христа встретился с Богом. 지옥이라고 하는 곳은 사단에게 속한 자들이 들어가는 곳이 지옥입니다. Ад – это то место, куда идут рабы сатаны, его приспешники. 천국은 하나님께 속한 자들이 들어가는 Но 곳입니다. Царство Небесное – это то место, куда идут дети Божии. 착한 사람이 천국 가고 못된 놈이 지옥 가고 그런 게 아니에요, 여러분들. Критерий ада и рая не являются наши заслуги и дела. Добрый идет в рай, плохой идет в ад. 그렇다면 우리가 저 천국에 이르려면 조건은 하나밖에 없습니다. Но для того, чтобы нам попасть в Царство Небесное, есть только одно условие. 예수를 그리스도로 믿고 마음에 영접하여 하나님의 자녀 되는 거 이거밖에 없어요. И есть только один критерий, веря в Иисуса Христа, стать чадом Божиим. 그러므로 예수를 믿지 않고 사단에게 속해버린 모든 사람들 이미 심판받은 것과 동일합니다.
Другими словами, тот, кто не верит в Иисуса, находится в плену сатаны, он уже осужден. 그러니 예수를 믿는 자들은 심판에 이르지 않고라고 말씀하시는 거예요. Поэтому Библия и говорит, каждый, кто верит в Иисуса, не приходит на суд Божий, 사망에서 생명으로 옮겼느니라. но перешел от смерти в жизнь вечную. 그래서 영적 사망 가운데 있던 우리를 구원하사 영적 생명 가운데로 들어오게 하신 이 예수를 우리는 그리스도라고 부르는 것입니다. 여러분들. Поэтому тот, кто спас нас от духовной смерти и дал нам жизнь вечную, мы говорим, что это Иисус, который есть Христос. 제가 지지난주에 탈북자 남성분 한 분 복음 전했다 그랬잖아요. Я же говорил о том, что я как-то передавал благую весть беженцу из Северной Кореи. 지난 화요일 날은 그 아내분을 만나서 복음 전했어요. На той неделе мы встретили его жену и передали благую весть. 러시아 사람이에요. Она исконно русская женщина. 근데 러시아는 정교회를 믿잖아요. А у русских религия православие. 그게 카톨릭하고 기독교가 반반 섞인 종교거든요. Православие – это та религия, которая вышла посредством католической церкви, католической веры и христианской. 그리스도가 뭔지 아냐 물어봤어요. Но я у нее спросил, а ты знаешь, кто такой Христос? 모른대요. Она сказала, не знаю. 예수 그리스도 알아요. 이렇게 말을 하는데 그리스도의 의미 몰라요. На самом деле говорят, что Иисус Христос, но не знают значение слова Христос. 그건 그리스도를 안다고 말할 수 없는 거죠. И поэтому, если не знаем значение этого слова Христос, мы не можем сказать, что мы знаем Иисуса. 제사장, 왕, 선지자 설명해 줬어요. И я рассказал этой женщине, что Иисус есть Христос, который есть истинный царь, истинный пророк и истинный священник. 죄와 사단과 하나님 잃어버린 문제를 끝내신 분이다 말해줬어요. И я сказал о том, что Христос дал нам свободу от плена греха, от плена сатаны и открыл нам путь ко встрече с Богом. 예수님 마음속에 영접하겠냐 물어보니까 그렇게 하겠대요. И спросил, а вы хотите в сердце пригласить Христа? 그래서 함께 영접기도를 하는데 이분이 가슴에다 손을 이렇게 얹고 영접기도 하시더라고요. И она сказала, хочу. И вот таким образом она сложила руки на своей груди. 예수가 그리스도라는 사실을 깨달아 아는 것 굉장히 중요합니다. Очень важно знать о том, что Иисус есть Христос. 왜요? 그 안에 영원한 생명이 있기 때문에. Почему? Да потому что в нем есть жизнь вечная. 근데 이거 모르고 교회 다니잖아요. 그러면은 다 교회에서 뭐 하냐? 복 주세요, 돈 주세요 하고 있어요. Например, если человек не знает о том, что Иисус есть Христос, и ходит в церковь или является приверженцем какой-либо религии, ходя в церковь, что просит? Дай благословение, исцели, обнови. 그 지난주에 그 예수님을 찾아왔던 무리 중에 한 사람 제가 말씀드렸잖아요. До этого я сказала о том, что как вот Иисус был Христос, и к нему пришел один человек. 형님이 부모님 유산 다 가져갔는데 나랑 나누게 해달라고 말 좀 해주세요. 이렇게 말을 하는 거예요, 이 사람. Пришел к Иисусу человек попросить, чтобы он разделил спор о имуществе между братьями. 그때 예수님 뭐라 그러셨다고요? И тогда Иисус что ответил ему? 이 사람아! Да ты такой человек! 이 답답한 인간아! Да что ты такой невежественный? 내가 물건 나눠주는 사람이냐? Разве я пришел для того, чтобы решить спор о имуществе? 예수님은 여러분들한테 돈 주기 위해 이 땅에 오시지 않았습니다. Иисус пришел на эту землю не для того, чтобы дать нам денег. 건강이나 성공 주려고 오신 게 아닙니다. И не для того, чтобы дать нам здоровье или же успех. 여러분 돈도 건강도 성공도 결국 이 땅 떠나가는 날 다 두고 가야 돼요. Вы знаете, сколько бы человек не имел богатства, здоровья, да, и успеха, перед смертью он все это оставит на этой земле. 우리의 영혼은 영원히 살아갑니다. А дух наш, он живет вечно. 이 땅 떠나가는 날 우리가 저 지옥 형벌 가운데 던져진다. 얼마나 슬픈 일입니까? Насколько же это печально, да, если подумать о том, что когда человек покинет этот мир, он пойдет в вечный ад, на вечные муки. 그래서 주님은 겨우 여러분들에게 육신의 건강과 육신의 성공 주기 위해서 오신 게 아니라 여러분들의 영혼에 영원한 생명 주시기 위해서 오셨다는 겁니다. И поэтому Иисус пришел на эту землю не для того, чтобы дать нам просто здоровье, успех и деньги. Он пришел для того, чтобы дать нам вечную жизнь. 그리스도 예수 안에 있는 영원한 생명만 딱 붙잡으시고 하나님을 날마다 바라보는 귀한 인생 되십시오.
Будьте теми верующими, которые видят вечную жизнь во Иисусе Христе и держатся каждый день за Богом, за Христом. 그럼 이제 중요한 거 하나 남았잖아요. Но остался важный вопрос или момент. 이 그리스도 안에 영원한 생명이 있는 건 알겠는데 그럼 어떻게 그 영원한 생명이 내 것이 되겠습니까? Тогда теперь мы знаем о том, что во Иисусе есть вечная жизнь. Но как же сделать так, чтобы эта вечная жизнь, она стала моей? 요한일서 5장 11절에서 13절에 이런 말씀이 나옵니다. 1 Иоанна 5, 11, 13 говорится. 아들이 있는 자에겐 생명이 있고 없는 자에게는 생명이 없느니라 이렇게 말씀하세요. Там говорится, в ком есть сын, в том есть жизнь. В ком нет сына, в том нет жизни. 즉 우리 안에 예수가 함께하는 사람들은 생명이 있다고 말씀하십니다. То есть, другими словами, в нас есть Иисус, и в нас есть жизнь. 그래서 요한계시록 3장 20절 이렇게 말씀하세요. Откровение 3.20 говорится. 내가 지금 너의 마음의 문을 똑똑똑 두드리고 있다. «Се стою у двери и стучу в дверь вашего сердца». 누구든지 마음의 문을 열고 나를 맞아들이면 내가 들어가서 너와 함께 하겠다. И 말씀하십니다. каждый, кто откроет эту дверь, войду к нему и буду с ним вместе. 즉 예수 그리스도가 참 생명으로 저와 여러분들의 인생 가운데 임하셔야 된다는 겁니다. Нужно, чтобы Иисус, который есть вечная жизнь, пришел в нашу жизнь. 그래서 요한복음 1장 12절 이렇게 말씀하세요. Иоанна 1.12 говорится. 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게만 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다. А тем, кто принял его, верующим во имя его, Бог дал власть быть чадами Божьими. 예수 그리스도를 우리 마음속에 영접할 때 영원한 생명이 저와 여러분들에게 임하게 되는 겁니다. Когда мы принимаем сердце Иисуса, мы обретаем вечную жизнь. 오늘 새롭게 저희 러시아 예배 오신 분들이 계셔서 오늘 복음 메시지를 좀 전했습니다. Сегодня у нас есть новые люди, которые пришли на это русскоязычное служение, и я передал основную благую весть. 근데 신기하게도 오늘 메시지의 제목이 이 영원한 생명이에요. Но если посмотреть, произошло совпадение о том, что пастор тоже главное передавал слово о вечной жизни во Иисусе. 오늘 예수를 마음에 영접하시고 하나님의 자녀 되십시오. Я хочу, чтобы сегодня вы пригласили в сердце Иисуса и стали детьми Божьими. 예수 안에 있는 영원한 생명을 얻으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обрели вечную жизнь, которая есть во Христе. 이 시간 우리 저와 함께 기도하겠습니다. Помолимся сейчас все вместе. 여러분 두 손을 모으시고 두 눈을 감으시고 제가 하는 기도를 따라서 함께 기도하시면 됩니다. Сложите руки перед собой и закройте глаза и повторяйте молитву, которая будет произноситься. 마음으로 믿어야 된다 하시고 입으로 고백해야 된다라고 말씀하셨어요. Потому что Библия говорит, нужно, чтобы веровали сердцем, а устами исповедовали. 제가 먼저 기도할 때 저의 기도를 여러분들의 입으로 고백하시기 바랍니다. Сейчас пастор будет говорить молитву принятия, а вы повторяйте это 기도하겠습니다. вслух. Помолимся. 사랑의 하나님, Любящий Бог, 이 시간 예수님을 그리스도로 믿고 и сейчас я верю в то, что Иисус есть Христос. 제 마음속에 예수님을 영접합니다. И принимаю Его в свое сердце. 예수님은 사단을 이기신 참 왕이심을 믿습니다. Я верю в то, что Иисус есть истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 예수님은 죄악의 문제를 끝내신 참 제사장임을 믿습니다. Верю в то, что Иисус есть истинный первосвященник, который освободил от всех грехов. 예수님은 하나님 만나는 길을 여신 참 선지자이심을 믿습니다. Верю в то, что Иисус есть истинный пророк, который открыл путь ко встрече с Богом. 이 시간 예수님을 그리스도로 믿고 마음속에 영접합니다. И сейчас я, веря в то, что Иисус есть Христос, принимаю Его в свое сердце. 저를 구원하여 주시고 하나님 자녀 삼아 주옵소서. Спаси меня и сделай чадом Божьим.
예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь. 네, 하나님의 자녀 되신 것 축하드립니다. Я всех поздравляю, что вы стали детьми Божьими. 여러분 당장 죽어도 천국입니다. Даже если мы сейчас умрем в этот миг, мы пойдем в Царство Небесное. 이젠 심판에 이를 수 없어요. Нам не грозит слово «суд», 하나님이 사망에서 생명으로 여러분들을 옮겨버리셨기 때문에. потому что Господь перенес нас от смерти в жизнь вечную. 그리스도로 말미암아 내 속에 영원한 생명이 있음을 끝까지 확신하시고 구원의 축복 누리시기 바랍니다. Будьте уверены в том, что Иисус есть Христос. Вы обрели вечную жизнь. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하신 것 감사드립니다. Благодарим за спасение, которое Ты нам дал. 예수 그리스도로 말미암아 영원한 생명 얻었음을 믿습니다. Мы верим в то, что через веру в Иисуса мы обрели вечную жизнь. 끝까지 이 사실을 확신하게 하시며 천국을 소망하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы были до конца в этом уверены и имели надежду на Царство Небесное. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 예수 안에 있는 영원한 생명을 누리며 천국을 소망하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который обрел жизнь вечную во Иисусе Христе, имеет надежду на Царство Небесное. 그 가정, 후대, 산업 위에 Над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.